Так, сегодня размова беды про про крафт 42 ли 42 ли и 32 ли так по шинам на 42 у нас 300 миллимов на 32 203 так что у тебя может допустим да у вот ветку легко зриже то что у меня захват 200 сантимов 200 мм. 20 200 миллиметры або 20 сантиметров ну тут я уже по ей порезал трошки пообрезал ось эту яблоньку теж ну на рука я Удобно. Ото куча гіляк оця вот пилочка зробила. Оця вот кучка теж. От. Древно різав. Скільки тут? Десь 17 18 сантимов. Ось кучка ще. Завали. Чим вона краще? Та нічим. Просто вона трошки слабіше за сорок другу, так як вона розчитана і на валку. Вот, ей можно срезать даже вот той стопу. Вона она срежет. Ну, если так приложить, то с двух сторон она срежет. Нема пытания. А вот всю такую, тосту за раз зриже. Так. Э -э -э так, давайте Такие эксперимент я делал. Значит, что я заметил. Сейчас на 4 амперной спробуем по звуку. Вот я включаю. Чего-то, да? На 4 амперной. Зараз вытягиваем. Сейчас я вытяну. 8 восьмую амперную. Вот так. И зараз зремняем. чуть да? Как оборты выше. Так, ну. Прикольно. Ну, рукой, конечно, не <звы> Дуже зручно. <звы> Разборка Если зремнять с бензина то эту, нема разницы. может, просто быстрее, так я одной рукой же роблю. Поразрезал, поразрезал. удобная штука. Тоже удобная штука. Так, раз батарейки поменяю назад. А может и не буду менять. Сейчас сделаем еще одно дело. Так, проводим такой испыт. Наши две пилки. Акация Здесь сантимов 14 до 15. Сейчас робом один рис цыпылкой. И той. Ну поехали. Так, ну цена 8 амперной. Я робил. Так, ну зараз цей попробуем. Сейчас трошки подтяну цепок. Цепки еще ни разу не точен. Я еще не точу цепки. Так. Ну, на 4 амперной я еще не пробовал. И делать Спробуем сейчас. Ну не знаю, по времени як. Як по времени? Ну тут толще конечно. Если ревнять Сриз. Изремнять. Срез. вот они. Два разреза. Тут рушки бещу здесь. Сантимов до восемнадцати вот такие две пылочки Це я тут уже кучку напылял вот этой штукой так что какие испыты?